Огнеупорный кирпич укладывается вокруг гильзы дымохода. Она здесь укладывается не на полный шов, там как обычно сантиметровый, сантим и 2, но 0,5 миллиметров, 0,5 сантиметров, то есть шамотный кирпич. Из-за того, что не совпадают швы, надо будет сейчас здесь прокладывать для связи перфоленту и это все гильзовать и заполнять. Это для камина и для дымоходов так делается. У нас плита перекрытия доходит до практически трубы. Там заложена вот такая вот огнеупорная плита гипсовая такая огнеупорная, для того чтобы плита перекрытия от трубы не нагревался, так как здесь будет огонь подниматься.